Welcome to the Funny Pets, where you can find lots of cute, funny and adorable videos about pets. We are always waiting for you. Are you ready?欢迎收看大型飙车现场，这里是
А вот она. Чё? Пиздец. Знаменитая ночная бабочка Ляля Колобок на работу собирается днем. Чтобы привлечь клиентов, нужно быть изысканной и элегантной. Что, петушара, блин, клюнул меня вчера? Ничего страшного. Ой, садись в машину. Все, перестегнулся? Поехали. Сейчас петушиный лилячий баба попробуем.